Красиво, неплохо, смотри-ка. Ага. Это все. Наверное. Красота какая. Ты тоже что ли чем начинаете? Я знаю, что если не сказать, что. Ну, ты прям камеру будешь говорить, ладно. Рубашку. Фестиваль фейерверков. О. Сердце. Да. Да, и сказочно меня Луну снимают вообще. Смотри как. Потом глянешь. Четыре минуты и все. Ну, я думал, 5 будет. Полчаса. Полчаса? Атомного взрыва не хватает. Сейчас подожди, минут через 10 будет. Да, наверное. Туда еще. Только устала немного, да. Чебоксар нету. Ну да, и мы какие.
разноцветные были. О, Эти тоже такие. ага. Ага. Это как бутоны Чебурашка, пионов. чебурашка. Нет, как пионов, только Ага. много. Вот прям букеты пионов. А, ну это тоже. Вау. Смотри-ка, это водопад. А, да-да. И по звуку как водопад. Ух ты. Возможно, да, это конец. Ага. Ух ты, это красиво. Красиво. Блин, как красиво. Ага. Ну вот, это, видимо, уже пятый ряд. Да. Пятый. Красиво, супер.